avec Rina et Irina. Pardon, avec qui? Rina et Irina. Ириной. Et aussi en lien avec Emma qui nous rejoindra pour ce week-end. И также мы находимся на связи с Эммой, которая присоединится нам в этот уикенд. Et je suis très heureux de retrouver donc notre organisatrice, partenaire, Maria Semenova. Я очень рад видеть нашего организатора и партнера Марию. Avec toute l'équipe autour d'elle. Со всей ее командой. Aussi de retrouver nos instructeurs. Также рад встретить наших инструкторов. Louba qui est là, oui. Nadejda, je crois aussi. Надежда, oui. Bonjour. Et bonjour aussi, Ami Batir, que je vois. Добрый день, Батыр. Et bonjour à toutes et à tous. Добрый день каждому и каждой. Je ne vous vois pas bien parce que vous êtes tout petits. Я не очень хорошо вас вижу, потому что вы очень маленькими выглядите. Mais je reconnais quand même certains visages. Но как минимум я узнаю некоторые лица. Et si vous voulez bien, après ce moment de pause, on va faire un petit moment de retour à soi. И если хотите, после этого перерыва сделаем небольшой момент возвращения к себе. On va simplement fermer les yeux quelques instants. Мы просто закроем на несколько мгновений глаза. On va laisser derrière soi tout ce qui s'est passé pendant la pause. Оставим позади себя все, что произошло во время перерыва. Et on revient simplement à la présence ici et maintenant. Мы просто возвращаемся к присутствию здесь и сейчас. Conscience de sa respiration. Сознание дыхания. La conscience de tout ce qui se passe dans son corps. Осознание всего, что происходит в теле. Tous ces processus organiques qui se déroulent en chaque instant en nous-mêmes. Все эти процессы, которые происходят в органах в каждый момент нашей жизни. Tout le travail intérieur de notre sagesse intérieure. Вся внутренняя работа нашей внутренней мудрости. Et nous pouvons profiter de ces quelques journées de Ayurveda énergétique. И мы можем воспользоваться этими несколькими днями энергетической аюрведы. Pour être encore un peu plus conscient de tous ces processus intérieurs, de cette sagesse intérieure. Чтобы еще лучше осознавать все эти внутренние процессы, эту внутреннюю мудрость. Nous pouvons nous sentir reliés avec toutes les personnes qui sont là présentes. Мы можем почувствовать себя связанными со всеми людьми, которые присутствуют здесь. Les enseignants, Преподаватели, les organisateurs организаторы et l'ensemble des stagiaires. и все студенты. Ensemble, nous formons un grand champ systémique. Вместе мы образуем большое поле системное. Et nous savons que c'est dans ce champ-là que nous allons trouver toute la force pour aller au bout de cette formation. И мы знаем, что в этом поле мы можем черпать силы, чтобы идти до конца этого обучения. Et nous pouvons nous relier avec un profond sentiment de gratitude. Мы можем быть связаны с огромным чувством благодарности À celui qui nous a transmis directement, il y a plus de 15 ans maintenant, l'Ayurveda énergétique. тому, кто более 15 лет назад передал нам эти знания энергетической аюрведы. Le fondateur de l'université du Samadeva. Тому, кто основал университет Самадева. Et notre maître, Idriss Lahore. Нашему мастеру Идрису Лауру.
On peut inspirer profondément et Можем réouvrir les yeux. вдохнуть и открыть глаза. Bien. Хорошо. Alors, vous avez déjà un peu commencé ce matin des, des questions, des réponses à des questions et vous avez eu aussi un peu de pratique, je crois, ce matin. Итак, вы сегодня утром уже начали, наверное, с ответа на вопросы, и, возможно, у вас уже была практика, немного практики. Да. Maintenant, nous allons entrer dans cette session, une session qui va être très intense. И мы входим в эту сессию, которая будет очень интенсивной, Avec beaucoup de très très belles connexions. с большим количеством прекрасных соединений. C'est le troisième module de cette formation. Это третий модуль данного обучения. Nous considérons que vous vous êtes bien entraîné, vous avez bien étudié, И мы считаем, что вы хорошо уже обучились и потренировались, et que maintenant vous êtes prêts à recevoir la suite de cette formation qui est à la fois intense mais aussi tellement intéressante. и теперь вы готовы приступить к этому модулю обучения, который будет одновременно очень интенсивным, но также очень интересным. Et nous avons demandé à notre amie Irina, И мы попросили нашего друга Ирину, qui a certaines connaissances en médecine, en anatomie, которая обладает некоторыми знаниями медицины и анатомии, de nous apporter tous les éléments de théorie qui sont inhérents, reliés aux pratiques que nous allons faire. привнести те знания, которые необходимы нам для выполнения данной практики. Et je vais lui laisser tout de suite la parole pour nous présenter la rubrique que nous allons étudier maintenant. Я предоставлю ей слово, чтобы сделать введение в ту рубрику, которую мы будем рассматривать сейчас. Dans la section 6, la triade des circulations. Часть 6, триады циркуляции. Donc, je lui laisse la parole et je vous retrouve tout à l'heure. Я передаю ей слово, и мы скоро встретимся с вами снова. Спасибо. Еще раз добрый день, доброе утро каждому. Очень счастлива быть с вами. И я благодарна Идрису Лауру, который передал нам эти удивительные знания, и Эми Тилах и Оливье Бенаму, которые позволяют мне сегодня представить вам некоторые элементы теории по 6 части триады циркуляции. Это часть, которая содержит триаду циркуляции. Как только вы попадаете в 6 часть, вы работаете с триадой. Итак, что входит, почему триада? В человеческом теле есть 3 базовые циркуляции. Именно циркуляция энергии обеспечивает нам гармоничное функционирование. Это вы уже знаете. Циркуляция внутри тела позволяет телу функционировать гармонично. И очень часто именно в циркуляции отражают нарушения в той или иной части нашего тела. Итак, первая циркуляция, с которой вы встретитесь, это циркуляция лимфы. Лимфа – это медленно текущая жидкость, которая собирается из межклеточного пространства. Как она туда попадает? Она попадает туда стоком крови. Поэтому мы говорим, что у нас лимфа течет только от органов. Из каждой клеточки, из межклеточного вещества, вся лишняя жидкость, которая содержит белки, клеточные элементы. Она также содержит и выводит из тканей продукты обмена, токсины, бактерии, вирусы. Все это попадает в лимфатическое русло, и с этим лимфатическим руслом затем выносится из органов и тканей. Естественно, если там нарушается циркуляция, это приводит к застою, отеку, и вы увидите, что часто, когда у нас есть проблема воспаления в том или ином органе, то это напрямую нас будет вести в нарушение циркуляции лимфы. И в триаде циркуляции мы всегда указываем управляющего циркуляцией. Для лимфы это будет селезенка. Чтобы войти в контакт с селезенкой, достаточно положить руку,
слева на нижние ребра. Именно там, под ребрами, находится этот орган, который является царем или управляющим циркуляцией лимфы. И важный элемент, который вам нужно запомнить именно для этого протокола, что циркуляция лимфы может осуществляться внутри тканей или от тканей или органов. Органы, железы, части тела, как во второй части, но всегда либо внутри, либо от. Для этой циркуляции существует только два направления. И напрямую связано с обменом. И зачастую этот протокол вы увидите, когда есть, например, инфекция в теле, либо локальная инфекция. Очень часто при, например, стоматологических операциях, удалениях зубов мы видим циркуляцию лимфы от челюсти. Выполняем протокол, и в течение очень короткого времени уменьшается отек, уменьшается боль, уменьшается воспаление. Это всегда очень удивительно для докторов, которые относятся к обычной медицине, видеть, как быстро может воздействовать это соединение, восстанавливая циркуляцию в органе или ткани. Вторая циркуляция – это циркуляция крови. Управляющим или царем циркуляции является сердце. И мы можем войти с ним в контакт, положив руку на грудь, больше слева. Речь идет о кровообращении в целом. И кровообращение у нас есть три направления. У нас есть сосуды, которые от сердца идут ко всем органам, железам, частям тела. У нас есть тончайшие сосуды, которые внутри органа обеспечивают микроциркуляцию. И у нас есть сосуды, которые от органов, желез, частей тела возвращают кровь снова к сердцу. Если говорить анатомическим языком, у нас есть артерии от сердца к органу, да, у нас есть капилляры и у нас есть вены. Поэтому каждый раз, когда вы будете находить ту область, в которой необходимо восстановить циркуляцию, вы будете искать три уже направления. К органу, да, внутри органа и от органа. И, конечно же, циркуляция крови обеспечивает нормальное функционирование всех наших клеток. В любой ткани, в любом органе, железе, части тела есть ткани, которые нуждаются в том, чтобы их питали, они нуждаются в том, чтобы к ним поступал кислород. И именно кровь выполняет функцию транспорта, она обеспечивает все наши ткани. И как только возникает нарушение циркуляции в какой-то или иной части, мгновенно в этом месте возникают проблемы с питанием, с дыханием. И орган, железа или часть тела не могут функционировать гармоничным образом. Поэтому восстановление циркуляции – это один из важнейших элементов для того, чтобы наладить, восстановить функцию самого органа. И кровообращение, когда восстанавливается, иногда, если это близко на поверхности, то вы даже можете видеть, как у вашего клиента бледная или синеватая кожа становится розовой, да, что говорит о том, что происходит хорошая циркуляция. Современная медицина уже доказала, что зачастую именно нарушение циркуляции крови возникает в органе первично, а уже затем, впоследствии, из-за нарушения этой циркуляции, которая ведет к нарушению питания и дыхания этого органа, развиваются остальные проблемы, да, развивается заболевание, которое мы можем уже определить и диагностировать медицински. Зачастую нарушение циркуляции крови возникает раньше, и медициной не диагностируется. Но мы с вами это можем увидеть через наши протоколы и, что самое главное, сразу же сгармонизировать, позволяя телу восстанавливать его здоровье и нормальное функционирование. Итак, управляющий циркуляцией крови – это сердце, и три вида циркуляции – к органу, внутри органа и от органа. И мы знаем, что могут быть нарушены одновременно одна, две или все три. То есть такое возможно, что в некоторых случаях все три циркуляции будут нарушены. И наша задача восстанавливать и восстанавливать все нарушенные части. И, наконец, циркуляция нервного потока. Третья циркуляция в этой части, самая вездесущая на самом деле. В нашем теле
абсолютно все процессы связаны с обменом информации. И циркуляция нервного потока – это, по сути, циркуляция информации внутри нашего тела. И здесь мы имеем в виду часто взаимоотношения, например, между центральной частью нервной системы, это наш головной или спинной мозг, и периферическими органами, железами и частями тела. И нервный поток, у него есть также 3 направления. От центральной нервной системы он направляется к органам, железам, частям тела. Есть внутренние нервные потоки, и есть нервный поток, который идет от органов, желез, частей тела к центральной нервной системе. И точно так же здесь может быть нарушение одного, 2 или всех 3 элементов. Поэтому, когда мы с вами выходим в поиске циркуляции нервного потока, мы можем для обозначения управляющего циркуляцией положить руку на голову, на самом деле на любую ее часть, как вам удобнее. Здесь мы материализуем именно связь с управляющим нервной системой головным мозгом. И здесь возможно несколько нюансов. Дело в том, что наша нервная система, она подразделяется на несколько частей. И первая часть, то, что называется соматическая или телесная нервная система, она делится на 2 направления – чувствительный и двигательный поток. Или вы еще прочитаете сенсомоторная – это чувствительно-двигательная система. Почему она так называется? Все, что мы с вами воспринимаем через органы чувств, через центральные органы, через кожу, все эта информация либо внутри, через мышечные рецепторы, вся эта информация, она обязательно поступает в головной мозг и там обрабатывается. И более того, первые реакции, связанные с нашими чувствами, они даже обрабатываются на уровне спинного мозга. Но это рефлексы. Например, если вы касаетесь чего-то горячего, то вы не успеваете даже подумать, потому что уже на уровне спинного мозга происходит передача на двигательный импульс, и вы отдергиваете руку. И двигательная часть – это нервная информация, которая идет от центральной нервной системы ко всем частям нашего тела, обеспечивая движение. И в первую очередь, конечно, мы говорим о скелетных движениях, да, движениях рук, ног, глаз, то есть, но это могут быть как осознанные движения, когда мы хотим это движение сделать и контролируем его, так и рефлекторные, которые происходят мгновенно. Это то, что называется сенсомоторная нервная система. И здесь, поскольку у нее процесс может замыкаться либо через позвоночник, спинной мозг, либо через головной мозг, то иногда нужно будет делать соединение не через головной мозг, а через сегменты позвоночника, то есть через отдельные позвонки, потому что связь может быть через спинной мозг. И, как правило, на спинном мозге этот сегмент расположен немножко выше. Например, руки – это шейный отдел позвоночника, да, это 3-4 шейные позвонки. И это так для всего тела. Ноги, да, это поясничный отдел позвоночника. Чуть-чуть выше, чем зона иннервации. Это важно знать, потому что иногда для соединения рука будет у вас не на голове, а именно на этой части позвоночника, которую вам нужно будет тогда найти. Это то, что касается двигательно-чувствительной или сенсомоторной зоны. И затем у нас есть еще то, что называется большая вегетативная нервная система, состоящая из 2 частей. Это симпатическая нервная система, ее еще называют системой атаки или убегания. Эта система включается, когда мы бодрствуем. Она обеспечивает на самом деле функционирование бодрости. И она очень активно подключается, когда мы с вами в состоянии стресса. В этот момент происходит перенаправление жизненных сил. Если нам что-то угрожает, симпатическая нервная система отвечает за то, чтобы сохранить нас целиком. А для этого она перераспределяет ресурсы, в том числе кровоток, от разных органов. Например, для того, чтобы убежать от опасности, нам нужно, чтобы хорошо кровоснабжались мышцы, нам нужно, чтобы кровоснабжался головной мозг и легкие, чтобы мы могли дышать.
все остальное нам не нужно. Например, пищеварительная система в этот момент, она не важна. И тогда симпатическая нервная система отключает питание пищеварительной системы для того, чтобы собрать все силы и спасти тело целиком. Именно это происходит с вами, когда вы нервничаете перед экзаменами, когда вам никуда бежать не нужно, или на работе, да, когда у вас есть какие-то трудности, не бежать, не атаковать нам не нужно, но наше тело собирается, и оно готово к этому. И при этом отключаются часть органов и систем, которые как будто бы в этот момент не нужны. Это симпатическая нервная система. Парасимпатическая нервная система – это система отдыха, релаксации. Она необходимо включается каждую ночь, когда мы спим, или когда нам нужен отдых, мы ложимся, расслабляемся. Она восстанавливает циркуляцию во всех органах, которые были выключены. Она гармонизирует все процессы, позволяет телу восстанавливать потраченные ресурсы, позволяет телу выздоравливать, когда мы болеем, заживлять раны. Она возвращает циркуляцию в пищеварительную нервную систему. И парасимпатическая нервная система, наш врач, по сути, да, когда она включается, она нас исцеляет. Естественно, телу необходимо правильное переключение между системами, и нарушение нервной циркуляции может возникнуть в любой из этих систем. И у этих систем у них свои управляющие. Например, симпатическая нервная система, ее управление находится в узлах, которые расположены, нервные узлы, вдоль позвоночника от первого грудного до второго поясничного позвонка. Поэтому, если вам нужно будет найти управляющего, то есть куда положить руку для соединения в симпатической нервной системе, то вы будете искать от первого грудного до второго поясничного позвонка. Парасимпатическая нервная система управляется двумя центрами. Один расположен в области, проекция его находится в области затылка, да? Вторая проекция в области крестца. Считается, что все, что находится до пупка, сверху, отвечает центр в области затылка. Все, что находится ниже пупка, центр в области крестца. Толстый кишечник иннервируется с двух сторон, и здесь всегда нужно выяснять. Когда у вас возникает необходимость уточнить, с какой системой мы имеем дело и куда положить руку для реализации, то здесь вы всегда будете опираться на тесты. И далеко не всегда в случае нервной циркуляции вам нужно будет это искать. Но если нужно, то вы в первую очередь ищете, в какой из трех систем сенсомоторная, симпатическая или парасимпатическая находится область решения, да, то есть где вы ищете циркуляцию. Нервная система симпатическая, парасимпатическая, то есть либо сенсомоторная. Да, вот их три, которые вы можете найти. И уже внутри них вы будете искать, где нужно расположить руку. Для сенсомоторной это голова и весь позвоночник. То есть любой сегмент позвоночника может быть связан с вашей частью тела. В китайской медицине нервная система связывается с меридианом тройного обогревателя. Мы называем его нерв тимус, да, чтобы вы уже встречали это понятие. И мы видим, что есть прямая связь между нервной и энергетической системой. Лимфатическая циркуляция связана с селезенкой. Точно так же, как меридиан, селезенка, поджелудочная железа, вы его знаете через энергетический протокол селезенка, поджелудочная железа 21. То есть циркуляция лимфы, она тоже напрямую связана с нашей энергетической системой. Таким образом, эти три циркуляции, они, с одной стороны, являются циркуляциями физическими, у них есть четкие физические ориентиры и четкие физические точки. А с другой стороны, все эти циркуляции связаны с нашим энергетическим состоянием. И наоборот, наше энергетическое состояние связано с нашими циркуляциями. Возникли ли у вас вопросы по циркуляциям? То, что сейчас
я понимаю, что это достаточно сложная тема, циркуляцию лимфы мы с вами еще больше, более внимательно будем изучать в этом модуле. У вас будет 2 протокола, связанными с лимфой, и мы еще раз лимфу посмотрим. Ирина, вопросов пока нет. Есть вопрос от Светланы, да. Давай. Я не услышала, возможно, циркуляция лимфы возможно только от и только внутри? Ирина, Или тебя слышно? и то, и то? Всегда, какая бы ни была циркуляция, может быть либо один элемент, либо несколько. Они могут всегда быть одновременно. Поэтому у лимфы нет циркуляции к органу. Просто ее физически не существует. Но внутри и от органа может быть как по отдельности, так и вместе. Так же, как циркуляция крови может быть только к, в, от, либо все 3 циркуляции, либо 2 из них. Понятно? Благодарю. Да, понятно. Светлана благодарит. Благодарю. Если Есть еще вопросы? пока нет. Замечательно. Тогда я с удовольствием передаю слово Оливье, чтобы он показал вам протокол, и он ответит, если возникнут еще вопросы. Bon, j'ai pas tout compris, mais j'ai l'impression que c'était bien complet. Notre traductrice est là? Bien entendu. Tu peux répéter, s'il te plaît? Oui, je disais que je n'ai pas tout entendu, mais j'ai l'impression que c'était bien complet, la présentation. Я не все услышал, но мне кажется, что презентация была достаточно полной. Merci, Irina, merci bien. Donc, à présent, nous allons faire une démonstration pour voir ensemble comment on reconnecte ces triades de circulation. Сейчас мы проведем демонстрацию, чтобы понять, как мы делаем соединение этих 3 циркуляций. Alors, nous avons pris notre assistante préférée, Rina, И мы берем нашу любимую представительницу, qui va s'installer donc pour которая здесь, que nous puissions vous présenter cette connexion. чтобы представить вам это. Bien. Alors, si vous voulez bien, on va d'abord commencer par ouvrir le champ ensemble. Если хотите, мы начнем с того, что откроем вместе поле. Et c'est toujours très important pour vous, praticiens, Это всегда важно для вас, практикующих, d'être toujours dans le meilleur état d'être possible avant de commencer un traitement. всегда быть в наилучшем состоянии духа, чтобы начать лечение. Alors, nous allons le faire ensemble pour ce premier. И мы сделаем вместе. Alors, je vous invite, je ferme les yeux quelques instants. Я на несколько мгновений закрываю глаза. Je me recentre dans ma posture. Я центрируюсь в своей позиции. Je suis à la fois redressé et détendu. Я одновременно выпрямлен и расслаблен. Je veille à ce qu'il y ait le moins possible de tension en moi. Я слежу за тем, чтобы как можно меньше напряжения было во мне. Je me concentre sur ma respiration. Я концентрируюсь на своем дыхании. Je laisse derrière moi tous mes soucis, mes préoccupations du moment. Я оставляю позади все свои заботы и трудности. Je laisse derrière moi tout ce qui m'empêche de bien faire ce travail. Я оставляю позади себя все, что может помешать мне делать эту работу. Toutes mes peurs, Все свои страхи, ma peur de ne pas y arriver, le manque de confiance en moi.
страх, что у меня не получится, недоверие к себе, tous mes doutes, все свои цели. tout ceci n'a pas sa place ici même, là, maintenant. Всему этому нет места здесь и сейчас. Parce que je sais que j'ai travaillé, j'ai étudié ce protocole. Потому что я знаю, что я прорабатывал, что я изучал этот протокол. Et en même temps, je suis dans un état d'humilité parce que je m'accepte comme je suis. И в то же время я нахожусь в состоянии смирения, потому что принимаю себя таким, какой я есть. Puis, je me relie à tous celles et ceux qui m'ont enseigné cette méthode. И затем я связываюсь со всеми теми, кто обучал меня этому методу, À tous mes professeurs, со всеми преподавателями, à ceux qui ont enseigné à mes professeurs. со всеми теми, кто обучал моих преподавателей. Et pour nous, ici en particulier, nous nous relions à Idriss Lahore, И для нас здесь особенно мы связываемся с Идрисом Лаором, qui nous l'a transmis l'Ayurveda énergétique sous cette forme actuelle. который передал нам энергетическую аюрведу Самадева в той форме, в которой мы ее изучаем. Mais à travers Idriss Lahore, on peut se relier à tous les maîtres du passé qui ont enseigné l'Ayurveda énergétique. Но через Идриса Лаора мы можем связаться со всеми теми, кто передавал ранее этот метод энергетической аюрведы. Et nous savons que nous pouvons remonter très très loin la chaîne de transmission. И мы знаем, что мы можем подняться очень далеко в этой цепи передачи, Jusqu'aux origines, до источника, à la source. до источника, до источника происхождения. Les sages rishis de l'Inde ancienne, Мудрецов, древних мудрецов. et à présent, je me lie et relie à ma cliente, la personne qui est là, allongée sur la table, И сейчас я связываюсь со своим клиентом, который лежит здесь на столе, avec laquelle je suis dans un contact physique. с которой я нахожусь в физическом контакте. Donc je la ressens dans mon champ. То есть я ощущаю ее в своем поле. Et à travers elle, je me relie à tous les systèmes auxquels elle appartient. И через нее я связываюсь со всеми системами, к которым она принадлежит. Et en particulier, le système le plus important pour elle, son système familial. И в особенности с той системой, которая особенно важна для нее, с ее семейной системой, Ses parents, ее родителями, ses grands-parents, ее бабушками, дедушками, tous ses aïeux et ses ancêtres. и со всеми ее предками и дальними предками. Et je sais qu'elle est l'une des représentantes de ces systèmes. И я знаю, что она одна из представительниц этой системы. Et je sais que en améliorant la santé et le bien-être de ma cliente, И я знаю, что улучшая здоровье, благополучие своего клиента, nous faisons du bien à tous les systèmes auxquels elle appartient. мы приносим благо всей системе, к которой она принадлежит. Et on se rappelle toujours le but de ce travail. И мы всегда напоминаем себе цель этой работы. On sait que l'être humain souffre d'être fragmenté, d'être séparé des différentes parties de lui-même. Мы знаем, что человек страдает от фрагментирования, от отделенности от каких-то своих частей, De se sentir parfois coupé des autres autour de lui. от ощущения того, что он отрезан от других, De se sentir séparé ou coupé de tout son environnement. чувствуя себя разделенным со всем своим окружением. Et à travers notre travail, nous pouvons recréer les liens, les connexions,
prioritaires И через свою работу мы можем восстановить связи, соединения, которых не хватает. qui vont permettre à notre client de pouvoir se sentir dans un meilleur équilibre, dans une meilleure santé. Которые позволят нашему клиенту чувствовать себя в наибольшем равновесии, в хорошем здравии. Retrouver un lien et une relation plus harmonieuse avec les autres. Восстановить связи и наилучшие отношения с другими. Et avec son environnement. Со своим окружением. Bien. Хорошо. Bon, tout ça, j'ai volontairement pris le temps pour vous l'expliquer parce que nous sommes dans la formation. И все это я охотно объясню вам, поскольку мы находимся на обучении. А вам объясняю. Ça va un petit peu plus vite quand vous êtes avec un client. Это происходит немного быстрее, когда вы работаете с клиентом. Mais c'est bien de temps en temps de se rappeler ces différentes étapes de préparation à une pratique. Но это необходимо напоминать себе вот эти этапы подготовки к практике. Il est important de se rappeler aussi И также важно напомнить себе et de rappeler à notre cliente и напомнить нашему клиенту, que ce n'est pas elle ni moi qui allons décider des connexions à réaliser. что это ни я и не она решаем, какие соединения будут выполнены. Et que moi, je ne suis qu'un instrument. И что я лишь являюсь инструментом. Et à partir de ma propre intelligence subconsciente, ma propre sagesse, Исходя из моей собственной мудрости, je vais m'adresser à sa sagesse intérieure, son intelligence subconsciente. я обращаюсь к ее внутренней мудрости, к ее подсознанию. Et ma cliente n'a qu'à simplement regarder avec curiosité ce qui va se passer. И клиент просто может с любопытством наблюдать за тем, что произойдет. Et peut-être que par moment, je peux lui poser quelques questions. И, возможно, в какой-то момент я могу задать ей какие-то вопросы. Et elle me répondra comme elle pourra. И она ответит мне так, как она сможет. Et si elle n'a pas les réponses aux questions, ce n'est pas grave. И если у нее не будет ответов на вопросы, это не страшно. Et pour pouvoir entrer en relation avec son essence subconsciente, И чтобы иметь возможность войти в связь с ее подсознательной мудростью, je lui explique que j'ai besoin de tester son bras, de conditionner son bras. я объясняю ей, что мне необходимо обусловить ее руку. Car c'est à travers son bras que j'obtiendrai les réponses oui ou non pour pouvoir avancer dans mon protocole. Поскольку через ее руку я буду получать ответы «да» или «нет», чтобы иметь возможность продвинуться по протоколу. Donc, première étape, le conditionnement du bras. Итак, первый этап – обуславливание руки. Donc, je vous rappelle que pour tenir le bras, vous avez une main qui est sous le coude. Я напоминаю вам, что чтобы держать руку, мы одну руку берем, одной рукой под руку. Et vous mettez un ou deux doigts sous les tendons là, des poignets. И один или два пальца мы кладем на запястье. Et il s'agit de ne pas trop appuyer avec le pouce de l'autre côté du poignet. И речь идет о том, чтобы не слишком нажимать большим пальцем с другой стороны. Ne retenez pas le bras avec le poignet. Не держите, Avec le pouce, pardon. Avec le pouce. держите руку большим пальцем. Certains ont tendance à faire comme ça, et pour moi, ce n'est pas une bonne pratique. Некоторым случается делать вот так, и это нехорошая практика. C'est juste les doigts qui sont en dessous. В основном это пальцы, которые под запястьем. Par contre, quand vous lancez le bras, à un moment donné, vous le rattrapez, le bras. Но в тот момент, когда вы двигаете эту руку, бросаете ее, как бы вы ее ловите. Là, vous le lancez et je le rattrape. Вот я подбросил и поймал. Et je le repose délicatement sur le ventre. И аккуратно, деликатно я кладу ее на живот. Tout ceci sont des petits détails qui sont très importants.
Все это небольшие детали, которые являются очень важными. Le conditionnement du bras et le test du bras, c'est la clé du protocole. Обуславливание руки, conditionnement C'est la clé. это ключ этой практики. Donc, plus vous serez à l'aise avec le test du bras, et mieux, plus vos traitements et vos pratiques seront efficaces. Чем лучше вы будете справляться с этим, тем более эффективной будет ваша практика. Il faut être patient. Нужно быть терпеливыми. Il faut être humble. L'humilité. Нужно быть смиренными. Il ne faut pas avoir d'attente. Не нужно иметь ожиданий. Chaque personne a son oui et son non. У каждого человека свое да и свое нет. Et moi, je suis simplement à l'écoute du oui et du non de chaque personne. И я просто нахожусь в слушании, я слушаю да и нет каждого человека. Alors, on commence le conditionnement. И мы начинаем обуславливание. Un oui léger, c'est ça. Легкое да – это так. Yorkeda est attaque. Yorkeda est attaque. Yorkeda est attaque. Et là, c'est moi qui donne l'impulsion. И здесь я задаю импульс. Et volontairement, je donne une bonne impulsion. И я задаю хороший импульс. Je fais pas l'Yorkeda est attaque. Я не делаю легкое да – это так. Non, l'Yorkeda est attaque. Легкое да – это так. Yorkeda est attaque. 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 Vous pouvez faire ça pendant 1 minute à peu près, quand c'est la première fois la personne. Когда человек у вас первый раз, вы можете где-то минуту так делать. Parfois 2 minutes, parfois 3 minutes. Иногда 2 минуты, 3 минуты. Si vous sentez qu'elle bloque un peu son bras, qu'elle n'est pas assez détendue, И если вы чувствуете, что она немного блокирует свою руку, что она недостаточно расслаблена, surtout le plus important, c'est de mettre à l'aise votre client. особенно важно, чтобы ваш клиент чувствовал себя комфортно. J'ai même certains praticiens qui font une petite relaxation avant. Я даже знаю практикующих, которые проводят до начала некоторую релаксацию. Comme ça, la personne est bien détendue. Таким образом, человек становится хорошо расслабленным. Yorkeda est attaque. Yorkeda est attaque. Yorkeda est attaque. Ensuite, maintenant, je vais vérifier son oui. И затем я проверяю ее «да». À partir de maintenant, je vais donner mon impulsion à moi. И начиная с этого момента я задаю свой импульс. Et elle est différente pour chacun d'entre vous. И для каждого из вас он разный. Et il n'y a pas de bonne ou de mauvaise impulsion. Нет хорошего или плохого импульса. Il y a certains praticiens qui travaillent avec des petites impulsions. Некоторые практикующие работают с небольшим импульсом. D'autres travaillent avec des grandes impulsions. Другие делают большой импульс. D'autres travaillent de façon inversée. Другие работают противоположным способом, другой рукой. Peu importe comment vous travaillez. Неважно, как вы работаете. L'essentiel, c'est que vous ayez toujours la même impulsion. Основа в том, чтобы задавать всегда один и тот же импульс. Quand vous posez la question, Когда вы задаете вопрос. vous ne devez pas vous orienter la réponse. Вы не должны задавать ответ. La réponse doit venir de la sagesse subconsciente de la personne. Ответ должен прийти от подсознательной мудрости клиента. Donne-moi un oui léger. Дай мне легкое да. Дай мне легкое. Дай мне легкое. Дай мне легкое. Et là, je ressens simplement son bras. Здесь я просто ощущаю ее руку. De quelle manière il se lève, comment bouge sa main, comment réagit le muscle de son bras.
Каким образом двигается ее рука, как раскрывается ее кисть, как двигается предплечье. Je reste attentif ici aux tendons là, qui sont là. Я остаюсь внимательным к тому, что происходит здесь, в этой точке. Comment ils réagissent sous mes doigts. Как она реагирует под пальцами. Ok. Quand j'ai l'impression de bien avoir intégré son oui, И когда я считаю, что она достаточно интегрировала свое «да», alors maintenant je vais préparer le non. тогда я подготавливаю «нет». Le non ferme. Твердое «нет». Un non ferme, c'est ça. Твердое «нет» — это так. Un non ferme, c'est ça. Твердое «нет» — это так. Twarde niet est attaque. Twarde niet est attaque. Et je peux dire, la main est lourde et le poignet se verrouille. И я могу сказать, запястье, кисть тяжелая, запястье закрывается. Twarde niet est attaque. Et moi, je fais également comme si son bras était lourd. И я могу делать так, как будто ее рука тяжелая. Comme si j'avais du mal à lever son bras. Как если бы ей было тяжело поднять руку. Comme ça, je rentre cela, j'inscris cela dans son bras. Таким образом, я как бы записываю это в ее руку. Twarde niet est attaque. La main est lourde, le poignet se verrouille. Рука тяжелая, запястье закрывается. Twarde niet est attaque. Vous voyez, je soulève un petit peu et avec le pouce, je rappuie. Я немного поднимаю и большим пальцем нажимаю. Twarde niet est attaque. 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 Quand vous avez fait ça plusieurs fois, Когда вы сделали это несколько раз, ensuite, à présent, je vais tester le non. и после этого мы тестируем. Et je reprends la même impulsion que j'ai prise tout à l'heure pour tester le oui. И я использую тот же импульс, который использовал, задавая «да». Daj mi twarde niet. Daj mi twarde niet. Et là encore, je ressens comment le bras réagit au non. И здесь я также ощущаю, как рука реагирует на «нет». Daj mi twarde niet. Daj mi twarde niet. Daj mi twarde niet. Daj mi twarde niet. Et je ressens de quelle façon les tendons ici se durcissent. Здесь я ощущаю, как здесь мышцы твердеют. Plus dur, oui. Comment le poignet comme ça se ferme, la main se ferme, le poignet. Как здесь запястье закрывается, сжимается. Daj mi twarde niet. Daj mi twarde niet. Et puis je reviens un peu sur le oui pour comparer. Затем я снова возвращаюсь к «да», чтобы сравнить. Daj mi ruku da. Daj mi ruku da. Daj mi twarde niet. Daj mi twarde niet. Ok. Quand vous pensez que vous maîtrisez bien, que vous ressentez bien le oui et le non, И когда вы считаете, что вы хорошо понимаете «нет» и «да», alors je peux commencer mon protocole. тогда я могу начать свой протокол. Si vous avez des doutes, ne commencez pas. Если у вас есть сомнения, не начинайте. Continuez à conditionner. Продолжайте обуславливать. Sinon, tout va être compliqué. Если нет, это будет все очень сложно. Et n'oubliez pas, l'une des principales causes des difficultés que vous rencontrez,
И не забывайте, что основной причиной затруднений, которые вы встретите, c'est le doute. это сомнение. C'est vraiment ça et rien d'autre. Это и больше ничто. Parce que le protocole est très sécurisant. Потому что протокол очень обезопашивает. La seule chose qui peut vous empêcher de bien travailler, c'est quand vous commencez à douter. Единственная вещь, которая может помешать вам в работе, это начать сомневаться. Et dès que vous commencez à douter, vous revenez au conditionnement. Как только вы начинаете сомневаться, вы возвращаетесь к обуславливанию. Ok? Хорошо? Ясно? Ah, ok. Bien sûr, maintenant vous êtes au 3e module. Vous connaissez tout cela. Конечно, вы сейчас находитесь на 3-м модуле, и вы уже знаете все это. Mais entendez-le bien, parce que tout au long de votre apprentissage, c'est là que viendra la plus grande difficulté. Но хорошо услышите этот момент во время всей своей практики. Вот здесь больше всего трудностей возникает. C'est pour ça que j'ai pris le temps de bien tout réexpliquer, cette étape-là qui est fondamentale. Вот почему я посвятил время тому, чтобы объяснить это, то, что является действительно основой. Bien. Donc à présent, nous pouvons faire un exercice dans la section 6, triade de circulation. Сейчас мы можем выполнить упражнение в части 6 триады циркуляции. Triade des circulations prioritaires. Триада циркуляции в приоритете. Детали, более специфичные, анатомия. Ok. Donc, bien sûr, il y a détail, même si je pose la question, ce sera toujours oui. Конечно, в части деталей, если я спрашиваю, всегда будут «да». Mais par respect pour la sagesse intérieure, je pose quand même la question. Мы знаем об этом, но из уважения к внутренней мудрости я, тем не менее, задаю вопрос. Bien. Donc, maintenant, il y a 3 rubriques possibles. Итак, у нас 3 возможных рубрики. Le sang, Кровь, la lymphe ou l'influx nerveux. лимфа или нервный поток. Donc là, maintenant, je vais repérer laquelle des circulations il s'agit. И сейчас я буду выяснять, о какой циркуляции идет речь. Circulation du sang prioritaire? Циркуляция крови в приоритете. Oui. Да. Детали? Да. Более специфично? Да. Anatomia? Да. Ok. Donc, c'est la première circulation, celle du sang. Итак, первая циркуляция – это циркуляция крови. Donc, je vais demander à ma cliente, pour pouvoir faciliter la recherche, И тогда я прошу клиента, чтобы облегчить поиск, de mettre la main sur ce qu'on appelle le maître de cette circulation du sang. я прошу клиента положить руку на то, что мы называем хозяином этой циркуляции, Qui est le cœur. который является сердцем. Tu leur as expliqué, Irina, les 3 maîtres? D'accord. Donc là, pour faire la recherche, le client met la main donc sur le cœur. В то время как мы выполняем поиск, у клиента рука находится на сердце. Première étape, on va rechercher dans la section 2 un organe, une glande ou une partie du corps qui est concernée par la circulation du sang. И в первом этапе мы будем искать орган, железу или часть тела, которые затронуты этой циркуляцией. Donc, on part en section 2. Таким образом, мы начинаем часть вторую. Section 2, prioritaire. Часть вторая вперед. Детали. Более специфично. Anatomie. Parfois, il se peut qu'il n'y ait pas de détails. Иногда может быть так, что нет деталей. Ça voudrait dire que c'est tout son organisme, son corps, qui est
concernée par la connexion avec la circulation du sang. Это будет означать, что все ее тело, весь ее организм затронут циркуляцией крови. Donc, surtout dans cette section, ça peut arriver souvent qu'il n'y ait pas de détails dans la section 2. Особенно в этой части может случаться так, что нет деталей во второй части. Parce que ces trois circulations circulent dans tout le corps. Потому что эта циркуляция проходит через все тело. Maintenant, on va identifier la région. И сейчас мы определим область. Organe prioritaire, Органы в приоритете. organe prioritaire, Органы в приоритете. da, da, dettagli, polispecifici, anatomie. Poumon prioritaire, Легкие в приоритете. niet. Le cœur prioritaire, Сердце в приоритете. da. Et je m'arrête là. И сердце, и здесь я останавливаюсь. On ne demande pas de détails. Мы не спрашиваем детали. Voilà. On a une première destination, c'est le cœur. У нас есть первое направление, это сердце. Mais il est possible qu'il y ait plusieurs régions. Но, возможно, есть много областей. Donc, je vais demander. И я спрашиваю. Et comme je suis dans organe, И поскольку я в органах, je demande, est-ce qu'il y a un autre organe qui est prioritaire? я спрашиваю, есть ли другой орган, который в приоритете. Organe toujours. Un autre organe prioritaire? Другой орган в приоритете. Da. Détail. Volet spécifique. Anatomie. Donc, je peux continuer à chercher un autre organe. Таким образом, я могу продолжить искать другой орган. Comment? Circulation? Ah, je sais pas compter. Ouais. Ah oui. Mais avant cela, merci Irina, je vais d'abord, pour le premier organe que j'ai trouvé, le cœur. Но прежде, спасибо, Ирина, что напомнил, мне нужно вернуться к Je vais сердцу. chercher les directions. Pardon, avant de... j'ai dû trouver la destination. Vers où... Voilà, c'est ça. D'abord, avant de chercher un autre organe, Прежде чем искать другой орган, я должен найти... je vais d'abord chercher pour ce premier organe les directions. Для этого первого органа я должен найти направление. Donc, Irina vous a expliqué, il y a trois directions possibles. Ирина объяснила вам, что есть 3 возможных направления. Et nous allons voir laquelle. И мы посмотрим, которая из них. Est-ce que c'est la circulation du sang vers le cœur? Это циркуляция крови к сердцу. Vers le cœur prioritaire? Сердце в приоритете. Non. Est-ce que c'est la circulation du sang dans le cœur prioritaire? Циркуляция внутри сердца в приоритете. Oui. Et je pose la troisième aussi. Je demande les trois toujours. Я всегда спрашиваю о третьем направлении тоже. Est-ce que c'est la circulation du sang à partir du cœur prioritaire? И циркуляция крови от сердца в приоритете. Oui. Да. Donc, il s'agit, j'ai deux directions. Итак, у нас 2 направления. Donc, j'ai la circulation du sang dans le cœur Циркуляция крови в сердце et à partir du cœur. и от сердца. Donc, je le note sur un petit papier Я записываю на небольшой бумажечке et je continue mes recherches. и продолжаю свои поиски. Est-ce que pour circulation du sang, une autre région prioritaire? В приоритете ли другое направление циркуляции крови? Oui. Да. Est-ce que organe toujours prioritaire? Органы все еще в приоритете? Non. Est-ce glande prioritaire? Железы в приоритете? Oui. Détail.
более специфично, анатомия. Donc, je suis toujours dans circulation du sang et je suis en train de chercher une autre région qui est concernée par la connexion circulation du sang. Я по-прежнему нахожусь в триаде циркуляции, но и сейчас я, вернее, в циркуляции крови, и я ищу другую область, которая затронута. Donc, je cherche une glande maintenant. Теперь я ищу железу. Épiphyse prioritaire? В приоритете. Нет. Hypophyse prioritaire? В приоритете. Da. Hypophyse. Гипофиз. Est-ce que c'est la circulation du sang vers l'hypophyse? Je cherche la direction maintenant. Теперь я ищу направление. La circulation du sang vers l'hypophyse prioritaire? Циркуляция к гипофизу в приоритете. Non. La circulation du sang dans l'hypophyse prioritaire? Циркуляция в гипофизе в приоритете. Da. La circulation du sang à partir de l'hypophyse prioritaire? Циркуляция от гипофиза в приоритете. Non. Là encore, cette fois, donc, c'est la glande hypophyse И здесь снова я записываю гипофиз. et c'est la circulation dans et à partir de. И циркуляция в и от. Donc, j'ai identifié deux régions. Итак, я определил две области. Et pour chaque région, deux directions. И для каждой области два направления. Je continue mes recherches. Я Est-ce продолжаю qu'une свой путь. une troisième région, Третий. donc une autre région prioritaire pour circulation du sang? В приоритете или другая область для циркуляции крови? Oui. Est-ce que glande toujours prioritaire? Железы все еще в приоритете? Non. Нет. Partie du corps prioritaire? Части тела в приоритете? Да. Детали? Более специфично? Anatomie. Est-ce qu'il s'agit... Je vais chercher, identifier dans quelle partie du corps se trouve la région. Сейчас я буду определять, в какой части тела находится эта область. Le haut du corps prioritaire? Верх тела в приоритете? Oui. Детали? Более специфично? Anatomie. Haut du corps, ça ne suffit pas. Верх тела этого недостаточно. Il faut que j'identifie une partie quand même de ce corps. Нужно, чтобы я определил как минимум одну часть. Alors, j'ai identifié le haut, maintenant je vais voir s'il s'agit de la tête ou du cerveau. Я определил, что это верх, и сейчас я спрошу, касается ли это головы или мозга. Tête prioritaire? Голова в приоритете. Non. Mais la tête, ça ne suffit pas. Je dois chercher quand même un détail. Но голова это недостаточно. Мне нужно найти как минимум одну деталь. Parce que la tête, c'est trop vague. Потому что голова это слишком общее. Sauf si la sagesse me dit pas de détail, c'est la tête dans sa globalité. Исключение лишь в том случае, если внутренняя мудрость говорит мне, что голова в ее совокупности. Détail de la tête prioritaire? Детали головы в приоритете. Да. Более специфично. Anatomie. Donc, là encore, vous vous référez à votre tableau. Je vais demander sur la tête, est-ce qu'il s'agit organe des sens prioritaire? Вы сверяетесь со своей таблицей, и я спрашиваю, органы чувств в приоритете? Да. Детали, более специфично, anatomie. Donc maintenant, je vais chercher l'un des 5 organes. И сейчас я буду искать один из 5 органов. Est-ce que c'est l'organe de la vue, donc les yeux prioritaires? То есть орган зрения и глаза в приоритете? Non. Est-ce que le sens de l'odorat, donc le nez prioritaire? Чувство обоняния в приоритете? Нос? Non. Est-ce que c'est le sens de l'ouïe, les oreilles prioritaires?
Чувство слуха, уши в приоритете. Da. Les oreilles. Уши. Donc, j'ai identifié une troisième région. Так, я определил третью область Et maintenant, je cherche la direction. и ищу направление. Est-ce que c'est la circulation du sang vers les oreilles prioritaires? Циркуляция крови к ушам в приоритете? Non. Нет. La circulation du sang dans les oreilles? Циркуляция крови в ушах в приоритете? Da. La circulation du sang à partir des oreilles? Циркуляция крови от ушей в приоритете? Da. Donc, là encore, j'ai un organe et deux directions. И тогда снова один орган и два направления. Pas un organe, une région, on va dire. Не орган, а область на самом деле. Donc, maintenant, je récapitule. И сейчас я повторяю. Donc, nous sommes dans circulation du sang. Итак, мы находимся в циркуляции крови. Première région, le cœur. Первая область сердца. La circulation dans le cœur et à partir du cœur. Циркуляция в и от сердца. Deuxième région, la glande hypophyse. Вторая область железа гипофиз. La circulation du sang dans l'hypophyse et à partir de l'hypophyse. Циркуляция крови в гипофизе и от гипофиза. Et troisième région, les oreilles. И третий орган уши. Третья La область. circulation du sang dans les oreilles et à partir des oreilles. Циркуляция крови в ушах и от ушей. Bon. Pour la nécessité de notre présentation, je vais demander si je peux maintenant réaliser cette connexion. И сейчас я спрошу, для того, чтобы вам показать, необходима ли реализация этих соединений, Bien que l'on pourrait continuer encore. в то время как вы могли бы продолжить. Mais on va voir si on peut réaliser pour pouvoir clore notre démonstration. Но я попробую спросить, возможно ли реализация, чтобы закончить с демонстрацией. Réalisation prioritaire. Реализация в приоритете. Da. Percussion prioritaire. Растукивание в приоритете. Donc, il est possible de réaliser cette connexion. Итак, возможно осуществить это соединение. Donc, la cliente a la main sur le maître de la circulation, donc le cœur. Итак, у клиента рука на хозяине, на управляющем этой циркуляцией на сердце. En même temps, elle a la main sur la première destination, le cœur, région cœur. И в то же время у нее рука на первой области сердца. Donc, nous allons reconnecter la circulation du sang dans le cœur et à partir du cœur. И таким образом мы воссоздаем соединение циркуляции крови в сердце и от сердца. Puis, je vais lui demander, non, moi je vais mettre une main sur l'hypophyse, Я кладу ей руку на гипофиз. la deuxième région est la circulation dans l'hypophyse et à partir de l'hypophyse. Вторая область циркуляция в гипофизе и от гипофиза. Et ma cliente va mettre la main sur la troisième région, А клиент sur на третью область, une des deux oreilles, elle met sa main. на одну из ушей. La circulation du sang dans les oreilles et à partir des oreilles. Для циркуляции в ушах и от ушей. Et je connecte. И я соединяю. Inspire, Вдох. expire. Выдох. Inspire, expire. Выдох. Tu peux relâcher. Отпустить. Tu respires une fois profondément. Вдохните глубоко.
Et à présent, je vais vérifier si la connexion a été réalisée. Сейчас я проверяю, произошло ли соединение. Cette connexion toujours prioritaire? Это соединение еще в приоритете? Niet. Tu peux relâcher. Можете. Bien. Et à partir de là, je continue mon traitement, une nouvelle destination prioritaire. И хорошо, и из этого, и далее я продолжаю свое лечение и спрашиваю, в приоритете ли другое направление. Bien. Donc, là, vous avez donc vu, on recherche laquelle des trois circulations il s'agit. Так вы увидели, что как происходит поиск того направления, о котором идет речь. Puis, on identifie une ou plusieurs régions sans détail. Затем мы определяем один или несколько областей без деталей. Et ensuite, on identifie une, deux ou trois directions possibles. Затем мы определяем одно, два или три направления, которые возможны. Par contre, comme vous l'a dit Irina, и наоборот, как сказала Ирина, quand il s'agit de la circulation de la lymphe, когда речь идет о циркуляции лимфы, il s'agit simplement que de deux directions. Речь идет лишь о двух направлениях. Soit la circulation de la lymphe dans la région identifiée, Либо о циркуляции лимфы в определенной области, ou à partir de la région. или исходя из этой области. La lymphe ne va jamais en direction des régions, des organes, des glandes ou des parties du corps. Лимфа никогда не идет в направлении области, органа или железы. Bien. Donc ça, c'est la deuxième chose à savoir. Et encore une autre précision. Второе, что нужно знать, и еще одно уточнение. Qui concerne l'influx nerveux. Которое касается нервного потока. L'influx nerveux, il est possible que parfois, нервный поток, возможно, что иногда, et en particulier lorsque vous demandez réalisation, vous êtes tombé sur un flux nerveux et vous avez identifié, par exemple, on va dire, le foie. На нервном потоке, если вы вышли на нервный поток и, например, нашли печень, et là, vous demandez réalisation, oui. И вы спрашиваете réalisation, да? Percussion, non. Постукивания нет. Là, ça veut dire qu'il va falloir changer un petit peu et rechercher plus dans le détail concernant la circulation nerveuse. Здесь может речь идти о том, чтобы нужно поискать больше в деталях нервного потока. En général, vous posez la question, est-ce que position des mains prioritaire? В основном вы спрашиваете позиция рук в приоритете. Et ça va faire oui. И будет, например, да. Ça veut dire que au lieu de mettre la main pour le client au niveau, pour la réalisation au niveau du cerveau, Это значит, что для реализации клиенту нужно будет положить руку на уровне мозга. elle peut mettre la main dans 3 positions différentes. Она может положить руку в 3 различных направлениях. Et là, il vous faut d'abord identifier de quel système nerveux il s'agit. И сначала вам нужно будет определить, о какой нервной системе идет речь. Est-ce que vous demandez, est-ce que c'est le système nerveux sensoriel et moteur prioritaire? Спрашиваете, сенсорно-моторная часть в приоритете? Non. Нет. Le système nerveux sympathique prioritaire? Симпатическая нервная система в приоритете? Oui ou non? Да, нет. Ou le système nerveux parasympathique prioritaire? Парасимпатическая нервная система в приоритете? Da là, il niet. Da, il niet. Alors, si c'est le premier, le système nerveux sensoriel et moteur. Если речь идет о сенсорно-моторной
Ça veut dire que la cliente va mettre la main, pas sur le cerveau, mais va la mettre sur la colonne vertébrale. Это означает, что клиент кладет руку не на головной мозг, а на позвоночник. En général, un petit peu en dessous de la région qui a été identifiée. Обычно на часть позвоночника, которая находится чуть выше той области, которая определена. Là, par exemple, c'était le foie. Например, здесь была печень. Donc, elle met la main sur la colonne un petit peu en dessous du foie. И тогда она кладет руку au-dessous, En dessous. чуть ниже, получается. Mais, Чуть выше. Pardon, чуть выше. Oui. Il y avait une question au-dessous, au-dessus. en dessous. Выше. Mais vous pouvez vérifier toujours. Je dis, cette position de la main prioritaire, Вы всегда можете проверить, эта позиция рук в приоритете. oui. Да. Très bien. D'accord? Maintenant, parfois, on me pose la question. И мне иногда задают вопрос. Mais si la destination, la région, c'est le pied, Если область – это ноги, стопы, comment je peux mettre la main sur la colonne vertébrale en dessous du pied? а все-таки ниже. Как я могу положить руку ниже ног? Vous comprenez, hein? C'est un petit peu en dessous de, de la région. Un moment, je ne comprends pas, c'est au plus haut que région, c'est pas... Oui, Oui, un peu au-dessus. Oui, oui. Un peu au-dessus, pardon. Да, действительно, Ирина правильно говорит, что Merci, Irina. Si par exemple, c'est la tête, если, c'est например, les oreilles, или уши, comment je peux mettre un peu au-dessus? как я могу поставить руку немного выше? Vous mettez la main à un endroit et vous demandez si là, ça c'est la bonne position. Вы кладете руку и спрашиваете, будет ли это хорошей позицией. Il faut que tester, il n'y a que ça possible. Нужно только тестировать, только это возможно. Bien. Deuxième possibilité, c'est pas le système nerveux sensoriel moteur, Вторая возможность не сенсорно-моторная нервная система, c'est le système sympathique. а, например, система симпатическая. Alors, il faut rechercher la position Тогда нужно найти позицию entre la première dorsale et la deuxième lombaire. между первым грудным или вторым поясничным позвонком. Et là encore, c'est un petit peu au-dessus, en général, de la région en cause. И здесь также рука чуть выше той области, о которой идет речь. Et si ce n'est pas le système sympathique, c'est le système parasympathique. Если это не симпатическая, а парасимпатическая система, Deux possibilités. две возможности. Sur le sacrum, quand c'est une partie du corps qui est sous le nombril, Если речь идет о части тела ниже пупка, рука на крестце. et sur l'occiput à l'arrière, quand c'est une partie du corps qui a été identifiée, une région au-dessus du nombril. И на затылке, если речь идет о области выше пупка. Tout ceci est clairement écrit dans votre livret. Hein. Все это ясно расписано в вашей книжке. Et tout ceci n'arrive pas souvent, c'est de temps en temps, parfois. Все это не происходит часто, случается иногда. Donc ne vous inquiétez pas avec oh là, j'ai pas tout compris. Hein. Не волнуйтесь, о боже, я не все понял. Est-ce qu'il y a des questions avant de passer à la pratique? Есть ли вопросы, прежде чем перейти к практике? Вопросы есть. Да. Оливье, вопрос такой.
Почему вы начали с циркуляции крови, а не лимфы? В протоколе так написано. Нас Люба учит по протоколу, по книге. La question est pourquoi tu as commencé par le sang. Luba nous a appris à suivre le protocole exactement et ça, là, ça commence par lymphe. Non, je ne sais pas qu'est-ce que vous avez comme livret. Différents, C'est 100. il y a les différents livrets et dans les différents livrets, ça commence soit du lymphe, soit de sang. Voilà. Le livret original, c'est le sang en premier. В оригинальной книге кровь первая. Lymphe en deuxième, système nerveux en troisième. Дальше лимфа и дальше нервный поток. C'est compris. Merci. Et merci Louba pour la rigueur. Спасибо, Любе, за строгость. Une autre question? Вопрос? Да, есть вопрос. Вот когда я обучалась до этого, да, в 16 году. Quand j'ai appris ces protocoles en 2016, Когда мы нашли направление к, от, в, то есть перед тем, как все соединить, quand tu as trouvé quelques destinations vers ou à partir de... Ou, мы показывали... можно, пожалуйста, чуть-чуть времени, я не успеваю. Когда мы нашли направление, Да, мы показывали направление, то есть перед тем, как соединить. avant de faire la В. connexion, on montrait avec les gestes le type de destination, c'est à l'intérieur ou à partir de ou quelque chose comme ça. Là, on récapitule et c'est tout. Oui. Peut-être Oui. la confusion avec la partie 5. Non, il y a deux choses. D'abord, il faut éviter de comparer avec le passé. Сначала не стоит сравнивать с прошлым. Ça, c'est la première chose, toujours importante. Это то, что всегда важно. La deuxième chose, Вторая вещь. c'est tout dépend de toi. Все зависит от тебя. Moi, quand je répète, je suis clair dans ma tête. Когда я повторяю, я в своей голове, у меня есть ясность. Mais si tu n'es pas très clair dans ta tête, Если в твоей голове нет ясности, alors tu peux rajouter des gestes. тогда ты можешь добавить жесты. Dans le cœur, В сердце, vers le cœur, к сердцу, à partir du cœur. от сердца. Voyez-vous, si vous êtes bien clair, les gestes ne sont pas le plus important. C'est la parole qui est importante. Если вы в ясности, то в жестах нет необходимости. Важны слова. Voilà comment, aujourd'hui, je vous le dis en 2021. Сейчас я вам говорю в 2021. Это. Здравствуйте. У меня такой вопрос. Возможно ли одновременно выпадать циркуляция крови, циркуляция лимфы, и тогда как мы реализуем проступление в этих случаях? Est-ce que c'est possible de trouver en même temps la circulation sanguine et la circulation de lymphe? Et comment on travaille dans ces cas-là? Alors, pas normalement, non. Vous voyez, on vous l'a même écrit, hein. Jamais les trois en même temps. Обычно нет, у вас даже написано, что никогда 3 одновременно нет. Et 2. Vous en réalisez une. Вы réalisуете одно. Et ensuite, vous repartez dans une nouvelle recherche. Затем вы начинаете новый поиск. Et la sagesse va certainement vous ramener dans une autre circulation à connecter. И внутренняя мудрость определенно приведет вас к другой циркуляции. Через вопрос другая цель. Alors, ça passe à travers la question, l'autre destination? Non, Notre une nouvelle destination. новое направление.
Спасибо. Vous avez réalisé la première. То есть вы реализовали первое. Еще вопрос. Encore une question. Здравствуйте. Если бывает так, что мы ищем область, спрашиваем часть вторая, а ответ нет. Ça arrive qu'on cherche la région et on demande la section 2 et la réponse est non. Quand On cherche la région. Ça peut arriver dans certains cas. Это может произойти в некоторых случаях. Mais je préfère pas mettre ça dans le champ là maintenant. Но сейчас я бы предпочел не вводить это в поле, Parce que dans 99% des cas, 9, ça sera toujours la section 2. потому что в 99,9% случаев такого не происходит. Puisque le protocole a été pensé comme cela. Потому что протокол был задуман таким образом. Donc, n'allons pas chercher des choses qui sont déjà compliquées et qui compliqueraient un peu plus le protocole. Поэтому мы не ищем вещи, которые осложнят протокол. Puisque là, nous sommes vraiment dans une section qui est physiologique. Потому что здесь мы находимся в части, которая действительно физиологична. Et on ne va pas reconnecter la circulation du sang dans les chakras. Поэтому мы не будем восстанавливать циркуляцию крови в чакрах. En sachant que les organes sont les représentations, les glandes sont les représentations des chakras. Но мы знаем, что железы являются представителями чакр. Donc, il y a pas de, ce n'est que dans la physiologie que l'on peut trouver les régions dans cette section. То есть области в этой части мы можем найти только в физиологии. Вы говорили, что в части второй детали может выйти нет. Как реализовать тогда это соединение? Vous avez dit que dans la partie 2, ça peut arriver que les détails, non. Alors, comment on réalise dans ce cas-là? Alors, vous avez en tête, c'est une bonne question. Donc, il s'agit de tous les organes, toutes les glandes, toutes les parties du corps. Таким образом, речь идет о всех органах, о всех частях тела и о всех железах. Donc, maintenant, je suis par exemple dans la circulation du sang, je vais poser la question. И, например, я сейчас нахожусь в циркуляции крови, и я задаю вопрос. Est-ce que c'est la circulation du sang vers tous les organes, toutes les glandes, toutes les parties du corps? Я задаю вопрос, это циркуляция крови к всем органам, всем частям тела и всем железам? Ou la circulation du sang à l'intérieur de chaque partie du corps, de chaque organe, de chaque glande? В каждой части тела, в каждом органе, в каждой железе. Ou à partir de. Или от. Et ensuite, je vais réaliser. И затем я реализую. Vous pouvez soit nommer les poumons, les organes, les glandes, les parties du corps. Вы можете либо назвать каждую часть тела, орган или железу. Mais vous pouvez dire aussi, voilà, je vais réaliser la connexion de la circulation du sang. Также вы можете сказать, я восстанавливаю соединение циркуляции крови. Et là, vous pouvez faire les gestes, ma chère amie. И здесь вы можете сделать жест, мои дорогие друзья. Dans tous les organes. Все органы. Dans toutes les glandes. Всех органов, во всех железах. Et dans toutes les parties du corps. Во всех частях тела. Et là, les gestes sont importants. И здесь жесты важны. Parce que ça représente bien matériellement ce que vous allez faire.
Потому что это материально визуализирует то, что вы собираетесь делать. Et vous reconnectez. И вы соединяете. Mais le mieux maintenant, c'est que après votre repas, vous allez pratiquer. И после обеда вы будете практиковать. Vous aurez à peu près 45 minutes pour cela. У вас будет примерно 45 минут на это. Et ensuite, je vous retrouverai. Vous faites chacun un traitement l'un sur l'autre. И вы сделаете лечение друг другу в обе стороны. Je vous retrouverai pour répondre à des questions. Я встречусь с вами, чтобы ответить на вопрос. Et nous étudierons une autre connexion. И мы изучим другое соединение. Donc, on va s'arrêter là pour ce matin. Сейчас мы можем остановиться здесь. Si vous voulez bien, on va juste fermer les yeux quelques instants. Вы можете на несколько мгновений закрыть глаза, Revenir à soi. вернуться к себе, Laisser reposer en soi tout ce que nous avons vu depuis ce matin. и позволить всему, что мы изучили сегодня утром, установиться в вас. Et simplement, on se recentre sur les sensations de son corps, sur sa posture. И просто ощутить свои ощущения тела, Sur sa respiration. свое дыхание. Juste dans l'instant présent. Находясь в настоящем моменте, Ici et maintenant. здесь и сейчас. Ouvrir les yeux. Можем открыть глаза. Merci. Merci à vous pour votre attention, Спасибо за ваше внимание, pour votre présence. за ваше присутствие. Nous vous souhaitons un bon appétit Желаем вам приятного аппетита. et nous serons très heureux de vous retrouver tout à l'heure, И будем очень рады встретиться с вами вскоре, après la pratique. после практики. Merci. Спасибо. Merci. Спасибо. Большое спасибо. Merci Natalia. Merci Irina. Merci à toi. Merci Maria. Маша, я прощаюсь с вами до субботы. В субботу с утра я буду с вами. Хорошей практики всем. Olivier, one moment. Après repas, 10 minutes arcana majeur. Et après, Oui. Voilà. 10 minutes et après tu fais à peu près 20 minutes chacun pour la pratique. 20 minutes. Oui. Voilà. 10 minutes arcana pour... Et ensuite 20 minutes et après moi j'arrive et je réponds aux questions et on continue. Merci. Merci Louba. Merci Natalia. Bon continue à vous. Merci. Irina, à bientôt. À bientôt.